вопросы вот Да. с первого ряда. Представьтесь, давайте. Сейчас. Я работаю в Экербаре. Нет, я пришел и сразу купил толстовку. Представлюсь, меня зовут Галиахметов Ринат, я веду блог на татарском языке в Инстаграме Татар Малай. У меня такой вопрос, будут ли помимо зарубежных и русских певцов выступать татарские певцы, наши популярные? И второй вопрос, какие слова татарские вы знаете? И ваши любимые татарские. Бензур Ахмед, Якши. Окей, значит, что мы знаем на татарском? Наш дядя, царство небесное, значит, ему, он был прекрасно, жил в Питере, очень любил выпить, старые закалки, ну, военные, ну, он, в смысле, был в преклонном возрасте, он разводил голубей, голубятник. Он всегда подзывал нас с Мишкой, говорит, идите сюда, идите к бабушке и скажите ей там, Мельсинера, там, Каджабеша, там, идите, бегите туда. Вот. И, значит, мы бежали, говорили, бабка за нами с тряпкой, кто тебя так научил? Мы не понимаем, что за нами бегают, почему? Я только сейчас понимаю, что я вам в блог сказал целые слова, если вы потом запикаете, ладно? Ну вот, хотя я вроде прикину, что не понимаю, что я там сказал. И это только малая толика того, что он нас научил. Поверьте мне, он говорил намного интересного. Мама наша татар. Татарские корни у нас наполовину. Поэтому, конечно, безусловно, татарская речь в нашей семье всегда присутствовала. В нашей семье на татарском не говорили, ну, в смысле, уже мама с папой, а бабушка с дедушкой, безусловно, да. И каждое утро начиналось... И вот это все, все самые крутые песни, радиостанции. Это, конечно, уже было на склад. Скажу даже больше, я все мечтал сделать какую-то песню, обязательно пригласить музыкантов и с домбрами, и чтобы вот эти все такие веселые, развеселые мотивы прозвучали. Я до сих пор вынашиваю эту идею. Может быть, я ей когда-то вернусь. Что касается артистов, то мы будем только счастливы, если людям будет это интересно. Вопрос в том, будет ли это интересно. Если это интересно людям, мы только счастливы. К тому же, вот если у вас издание, если вы все-таки можете об этом донести своим читателям, зрителям, мы очень открыты к любого рода экспериментам, потому что во всех городах мы всегда говорили, друзья, у нас есть заведение, у нас есть сцена, у нас есть возможность предоставлять ее любым творческим единицам. Вы команда КВН, вы комеди-клуб там Казань, вы, я не знаю, там, образно говоря, спектакль или какой-то творческий экспериментальный театр, вот вам сцена, вот вам понедельник, с 12 дня до 6 вы можете репетировать, прогонять свои прогоны, делать свои программы, обкатывать их на нашей публике и смотреть, как и что получается. Мы очень хотим, чтобы наше заведение обрастало какими-то творческими интересными историями. Мы не просто о еде, мы не просто про музыку или там, про танцы или про что-то. Мы очень хотим, чтобы всем было интересно. Поэтому если, уверен, ребята придут и это будут молодые или состоявшиеся артисты и скажут, мы бы очень хотели здесь обкатать свою программу, я думаю, все будут счастливы, я лично с удовольствием ее послушаю. И уверен, что есть целых 4 альбома песен на татарском языке «Руки вверх», вот. Они у меня все скачанные, вот. Это очень меня улыбает, вот. Я бы посидел и послушал, честно. Кто это делал, не знаю, правда, не пел, но такое было. Спасибо за вопрос, друзья. Еще вопрос есть?